Как избавиться от кашля за одну ночь? 100% гарантировано. Рецепт. В стакан добавляем 1 яичный желток, 1 чайная ложка сливочного масла, 1 чайная ложка меда, пол чайной ложки соды. Заливаем все теплым молоком, все смешиваем, пьем обязательно залпом перед сном. Можно еще выпить утром натощак, и кашля как не было.